На апаратній нараді міський голова Сум вкотре заговорив про повернення Голубничого. Точніше, про статую, яку забрав скульптор, не отримавши жодних коштів за її виготовлення. Тоді розгорівся справжнісінький скандал. Відтак мер схаменувся лише за 2 місяці. Ну, вы знаете, если в очередной раз этот вопрос становит мирский голова на планерке, значит, решение вопроса приближается к финалу. Шило уже предложил варианты, какие варианты формы оплаты со скульптором. Может быть, как финансовый расчет, так и один из часто уже обсуждаемых, это вопрос, связанный с материалами, там, с бронзой.